Республиканский турнир будет проходить четвертый раз. В районах идут отборочные туры. В Акжарском из семи сельских округов участвовал 11 спортсменов. Двое самых лучших отправятся на областные игры. Мы должны развивать национальный вид спорта Казахша Курес. Наш район всегда активное участие принимает в различных турнирах. Во время игр одни получали замечания, другие дополнительные баллы. Каждой паре по регламенту 5 минут. За это время борцы должны показать свое умение и ловкость. Акжарский район, он очень богат своими которые в, свое, в разное время защищали честь и района, и области, и также выигрывали абсолютно, абсолютно на соревнованиях. Хочется всех поздравить. Удачи, успехов, без травм. По итогам состязания представитель округа Акжар Кын Джаслан Кусаинов занял третье место, а первое и второе места заняли представители округа Уялы. Победителям вручены премии и дипломы. Вина Горбань, Фриза Жазитова, Парад.